Так долго вместе прожили, что вновь 2 января пришлось на вторник. Что удивленно поднятая бровь, как со стекла автомобиля дворник, с лица сгоняла смутную печаль, незамутненной оставляя даль. Так долго вместе прожили, что снег, коль выпадет, то думалось навеки, что дабы не зажмуривать ей век, я прикрывал ладонью их и веки, не веря, что их пробуют спасти, метались там, как бабочки в горсти. Так чужды были всякой новизне, что тесные объятия во сне бесчестили любой психоанализ, что губы, припадавшие к плечу с моими, задувавшими свечу, не видя дела на их, соединялись. Так долго вместе прожили, что роз семейства на обшарпанных обоях сменилось целой рощей берез, и деньги появились у обоих. И 30 дней над морем языка грозил пожаром Турции закат. Так долго вместе прожили без книг, без мебели, без утвари, на старом диванчике, что прежде чем возник, был треугольник перпендикуляром, восставленным знакомыми стаймя над слившимися точками двумя. Так долго вместе прожили мы с ней, что сделали из собственных теней мы дверь себе. Работаешь ли, спишь ли, но створки не распахивались врозь. И мы прошли их, видимо, насквозь, и черным ходом в будущее вышли.